Мы продолжаем наш библиотечный проект «Ижевские книгоиздатели». И сейчас у нас в гостях директор Удмуртского издательского дома Светлана Синдзякова. Светлана, а ведь ваш издательский дом один из первых, да, на рынке книгопечатания? Мы существуем с 2004 года, начали мы с проекта, о себе заявили, начав выпускать альманахи «Люди года», по итогам каждого года они выходят ежегодно до сих пор, и с каждым годом становится все толще, а потом к этому добавилось еще и книгоиздание. То есть вы начали с рассказа о хороших тружениках, о коллективных людях, и в итоге которые отличались в той или иной области, достигли каких-то результатов, чей опыт был достоин подражания. Это были представители что государственных структур и коммерческих. Хотелось показать их опыт. И вот каждый год мы обобщали в конце года на Кацьянкову показать, собирали все под обложку журнала. И постепенно пришли к тому, что у нас люди могут сказать и выпустить о себе книгу. Мы начали также выпускать книгу. Ну, издательский дом выпускал и до моего прихода туда книги. И так была выпущена книга старейшего журналиста Удмуртской правды Вячеслава Безымянова об истории цирка, о первой семье цирковой в Ижевске, семье Коромысловых, о том, как цирк сколько раз строился, перестраивался и так далее. Потом, значит, мы выпускали также книги бывшей журналистки, теперь уже известной писательницы Надежды Нелидовой. Ну, а потом мы стали приходить другие люди к нам. Так постепенно у нас ассортимент все расширялся. То есть, по сути, вы начинали, ну, скажем, грубо говоря, с книги в год, да. А сейчас вы как вот часто выпускаете? Ну, сейчас получается, что у нас в месяц-то точно книга выходит, все представить их сложно и невозможно. Просто одни, они такие солидные, толстые, например, вот книга Михаила Константиновича Кокорина у нас была, можно сказать, самой объемной по количеству страниц, там 800 с лишним. У него и название такое масштабное, «Взгляд на власть Прикамья и Урала». Вот, он через свою собственную судьбу, через судьбу своего отца, подвергшегося репрессиям, через судьбу деда, через Великую Отечественную, показал большой пласт жизни и крестьянства в Сылдынском районе Удмуртской республики, и как вообще и кем делается политика в государстве, и подробно очень рассказала о том, как он сам был руководителем общества русской культуры в Удмуртской республике, какие были с этим связаны идеалы, и что получилось, что не получилось. Очень такая объемная, по сути, под одной обложкой, там 4 книги получилось. Здесь же в библиотеке проходила его презентация, его чествовали его коллеги, с кем он работал в депутатском корпусе нашего парламента и с кем был в обществе русской культуры. Так что до сих пор все запомнилось. Я думаю, что кто-то читал книгу, приятно было, что ее отметили вот на конкурсе «Книга года» на родине Петра Ильича Чайковского. То, что в этом году все-таки состоялся, несмотря на все эти пандемии, вот, нам дали диплом участника конкурса и какой-то там особо специальный диплом вот именно за издание этой книги. Вот если говорить о проекте «Люди года», получается, что Удмуртский издательский дом создавался под журналистские нужды, а потом уже появилась техническая база, или все-таки сначала была цель что-то печатать, а вот уже книги и издания появились вторично? Нет, сразу хотелось оказывать широкий спектр услуг на издательском рынке, и под это создавался издательский дом, потому что мы не могли в рамках черно-белой газеты реализовать вот все желания там, по выпуску каких-то приложений, чтобы побольше рассказывать о людях не в формате маленькой заметки или там очерка в газете, а вот именно в виде художественного рассказа, произведения. Когда к нам приходили и говорили, что я хочу о себе, вот, чтобы там и детям, и внукам обо мне что-то осталось,
чтобы вот была вот не газетная бумага, а чтобы вот хорошая, иллюстрированная, там, мелованная бумага в виде журнала. Ну, собственно говоря, Юля, поскольку ты сама выпускала такие Я хочу журналы, у нас уточниться, тоже в курсе. что Светлана Геннадьевна Сидякова вообще-то была долгие годы редактором «Русской правды», поэтому вот у нее от газеты начался такой Да, большой и издательский проект. поэтому очень приятно, что мы коллеги, и что Юля вообще в курсе нашей деятельности, потому что сама выпускала посвященные обществу русской культуры журналы в свое время, и они до сих пор стоят в Доме дружбы народов на полке. Красиво делали, потому что, да? Да, Люди ценят. вот, собственно говоря, у нас получилось и купить цифровую машину, чтобы были возможности. Да, в лизинг, да, тяжело финансово, но тем не менее с этого началось какое-то развитие. Конечно, на разных этапах то людям требовалась сувенирная продукция, сейчас она меньше требуется, потому что людям стало больше возможностей по приобретению там, всякими экспресс и так далее. Вот. А потребности сопроводить человека, когда он хочет написать книгу, когда он приходит, и сейчас это в тренде, собрать информацию о родственниках, собрать их фотографии. Ну, буквально к нам вот приходят с чемоданом, приносят старинные фотоальбомы, вытряхивают, а еще кучу там стопочку почетных грамот, вытряхивают и спрашивают, а что с этим можно сделать? Вот. Ну, во-первых, мы говорим, что это все надо оцифровать, чтобы не перебирать вот каждую слевшую бумажку. Это сложно, и люди уходят, ну, и объяснить уже не могут, что за что. Вот когда мы делали книгу о почетном гражданине Удмуртской республики Боткиной, Зинаиде, в общем, она принесла выступление, с которыми выступала перед комсомольским активом Гринского района и призывала выращивать кукурузу, делать звенья, открывать красные уголки на фермах. 60-е годы? Да, вот это вот такие были времена, когда там то объединяли районы, то разъединяли, но комсомольцы впереди, они должны были вести за собой. И вот эти вот все выступления она принесла, вот пришлось тоже их включить. То есть вам приносят не готовую рукопись, а дали только идею? Нам приносят, да, только идею, что это хочется как-то сохранить. А мы то есть вы пишете? Ну, конечно, у нас есть уже журналисты, корректор, и что мы грамотно делаем книгу, во всяком случае стараемся, чтобы это получалось так. А кроме вот, летописи о своей семье, кроме родословных, что еще люди хотят писать? Какие темы часто тоже? Вот продолжая тему национальную, допустим, общественный центр еврейской культуры, нынешний год был годом 75-летия Победы, вот, но они еще раньше переиздали уникальные рукописи Ариэля Шера, который записывал все, что видел, будучи в концлагере в Освенциме. И вот поскольку понятно, как он писал эти воспоминания от руки, они вот прямо книгу для школьников, для школ в таком рукописном виде сфотографированных этих рукописей издали. И вот все его записочки он пытался сохранить даты, когда что было. У него, конечно, вся семья погибла, он потерял жену, маленького ребенка, их там разлучили. Вот сам пошел весь ужас этих концлагерей, причем разных. И то, что это записки очевидца, то, что это достоверно, и то, что это издано, это, конечно... Это сколько экземпляров сделали? Сколько экземпляров? И то есть они по школам практически? Да, они их раздали на урок творчества по школам и проводили, ну, тоже в рамках проекта. Вот, в нынешнем году год столетия нашей республики, государственности Удмуртии и столетия Национального музея. Мы вот еще к 95-летию музея делали книжку, где показывали экспонаты, чем может гордиться республика, чем гордится музей, что есть в его фондах.
И, конечно, хоть и стряхивали пыль с этих экспонатов, но зато картинки вот очень красивые, наглядные, вся летопись и музейной деятельности, и нашей республики. Вот она на хорошей мелованной бумаге здесь издана, разделана. В общем-то, понятно, что не каждый, может быть, будет в музее смотреть эти экспонаты, не каждого допустят в фонды, это надо специальное разрешение. Но что является славой нашей республики, что есть уникального в коллекциях, собранных за много лет. Здесь конкретные имена жителей, здесь и костюмы, и качество, и, в общем, и уникальные экспонаты. Это все в этом каталоге собрано. Это можно где-то купить? Нет? Да, в Национальном музее тираж не книги до 1000 штук, она продается, есть в наличии. Вот. А сейчас мы уже фактически приготовили книгу по воспоминаниям бывшего директора музея Мартыновой Раисы Федоровны. Она вспоминает всю историю музея, как работают директора, приводит тоже ценность книги, что она на фактическом материале, на всяких записочках, еще физическим карандашом сделанных, о том, как первые музейщики в локтях ходили по деревням, какие экспонаты собирали, как вклады им приносили в музей. Ну, то есть, вы, пожалуй, единственное издательство, которое фактически помогает людям писать книги. Нет? Есть такие еще издательства? Ну, я думаю, что есть журналисты, помогающие людям писать книги. Сережа Жилин, допустим, он помогал это они там частным истории образом могут да, они писать. частным образом могут Вот, писать. а чтобы в само издательство пришел и сказал, вот хочу, обычно приносишь вот, вот хочу, а у вас вот хочу только написать, и вы уже начинаете с чеком работать. И мы начинаем с человеком работать, вот так было и с Марией Толстучиной. Вот самая последняя книжка, вышедшая только-только, она уже, презентация состоялась, Маша очень боялась, что эта книга вообще не увидит свет, потому что история бурановского ансамбля неоднозначна. Ансамбль из маленького удмуртского села. Таких ансамблей, можно сказать, много, да, но этот уникальный в том, что он прошел все подмостки федеральные, дошел до Евровидения, представлял страну там среди мировых звезд, занял 2-е место, построил храм в своем собственном селе, где у нас и разрушенных храмов много, и не все могут вот так вот восстановить. Вот. Но в результате лишился своего бренда, своего названия «Бурановские бабушки», с чем они выходили, с чем выступали, потому что недобросовестный, или, можно сказать, ушлый продюсер все права зарегистрировал на себя, и вот поэтому витиеватое название в этой книге «Сказ о том, как простые бабушки из удмуртского села Бураново храм построили». Вот, книга еще тем интересна, что она дополнена иллюстрациями художника Дениса Никонова. Вот, и каждая глава дополнена иллюстрациями, и вся она документальная, от события к событию рассказывающая, с чего все началось. В общем, конечно, уникальный ансамбль, уникальная история. А Мария Толстухина выступает кто из Она автор, да? Нет, она не была продюсером, она была администратором этого ансамбля. Ну, когда она была администратором, у нее остались даты билетов, где никогда все падает. Издание взрослых книг и детских чем-то отличается? Циклы работы одинаковые, но детские хочется сделать более красивым крупным шрифтом, дополнить интересными иллюстрациями. Вот живет в Воткинском районе Лидия Чуракова. Она посвятила внучке свои собственные стихи, «Тропинка в детство». Но она захотела, чтобы эти стихи были переведены на удмуртский язык. И мы попросили ей малых. Она помогла с переводом, а художница
дополнена замечательными иллюстрациями. Книжечка получилась такая светлая, приятная. Автор презентовала ее в Оренбурге на творческой встрече и получила высокие достаточно оценки. И, в общем, такие детские книжки, хотелось бы, чтобы их было побольше. Пока же, к сожалению, здесь было 200 штук, а вот «Несла обезьяна горох» Валерия Грейфа, он из Егудинского района, вот, тоже дополненные иллюстрациями Людмилы Фонаревой, очень веселыми. Тут вообще спрашивал всего 30 штучек. Это стихи очень такие приятные, очень легкие, можно и учить. Вот, значок художницы. Знаю, что стихи пишутся, что много кто их пишет, но, может быть, чем-то до нас еще дойдут, было бы очень приятно. Вот также мы вот издавали Овсея Гриза в переводе Владимира Каткова. Ну, эта книжечка вышла на удмуртском языке. У нас замечательный дизайнер Василий Агафонов, он с такой любовью всегда оформляет, и, собственно говоря, как и Оля Печина, вот оформляющая Бурановских бабушек. Чувствуется, что они с настроением это делают, когда книжка интересная. Вот. Алексея Голдубина, он человек с юмором, он пишет замечательные рассказы. Тоже хотелось бы дополнить иллюстрациями, они прямо просятся в его книжку. Но, к сожалению, режим экономии заставляет выпускать просто черно-белый вариант, самый простой, самый экономный. Слушайте, Голдобин ведь так удачно публикуется в Фейсбуке, а что заставляет его идти к вам и заказывать книжку, как вам кажется? Есть люди, до кого еще не дошел в интернет, они живут в глубинке, им приятно получать, и всегда приятно получать книгу с дарственной надписью автора. В презентациях книги «Бурановская бабушка» показала тоже то же самое, когда большая очередь выстроилась, чтобы Мария сама подписала видом книжку, а Алексей тоже делает небольшие тиражи своих рассказов. Я думаю, что он дарит их с удовольствием друзьям. А скажите, сколько времени требуется на подготовку и издание одной книги? Ну, в среднем. Вот какое-то грядет событие, и человек один за месяц, а другой за год задумывается, что хочется к этому событию подготовить какую-нибудь книгу. Вот недавно у нас стихи издавал Владимир Богоявленский, я скажу тебе. Он пришел к нам в начале лета, у него в сентябре день рождения, и вот книгу его стихов мы подготовили к его дню рождения. Замечательные такие светлые стихи он посвятил книгу друзьям и раздал на своем юбилее. Вот еще такой формат, тоже наш дизайнер дополнил собственными рисуночками. Эту книжечку, она получилась такой легкой, приятной в чтении. Вот. Это образец быстрой работы. Это образец быстрой работы. Хотя вот у нас еще сейчас Игорь Чухлинцев печатается, у него стихи сложные, у него такие они философские, метафоры такие очень неожиданные. Его вот мы тоже очень быстро сделали, его нам порекомендовали, врач по профессии, очень необычные стихи, он прям воспрял, что кто-то его стихи прочитал, оценил. Вот. Ну, то есть в зависимости от сложности, надо, не надо дополнить картинами, работами, сколько там прикладывается фотоиллюстраций, документов, это же все надо отсканировать, иногда состояние их надо восстановить. Это все работа, чем мы и занимаемся, собственно говоря. Как вам кажется, хватает ли женских издательств или их слишком много? Нет, издательств у нас очень мало, и хотелось бы, конечно, чтобы на издательство обратило внимание государство в плане того, что, или там Министерство культуры, в плане того, что коммерческая деятельность издательства, она направлена на сохранение культурного наследия, на сохранение истории людей, выдающихся людей, каких-то открытий ученых. Вот у нас книжечка есть ученого из сельхозакадемии. Он
сначала картофелеуборочный комбайн, потом морковоуборочный создавал. Он говорит, что книжечка очень полезна могла бы быть для фермеров. Вот. И, конечно, хотелось бы большие тиражи, а сами авторы на свои собственные книги издают маленькие. Или вот история, как зарождался бизнес в игре, какие там предприниматели, как они от продажи жевательной резинки перешли к строительству собственных магазинов, как развивали кто-то там лепку пельменей, пельмени там наше все, кто-то пошив костюмов, кто-то там спортивное направление. Тоже вот, казалось бы, ну вот каждому бы для детей, для семьи побольше этих книжечек. Ну вот так определенной дате изданные. Мне кажется, что она уже является сейчас бестселлером, как очень многие книжки. А если бы был заказ, вот, если бы был заказ тех же почетных граждан Удмуртской республики или почетных жителей города Ижевска, их истории, их судьбы, они бы остались для библиотек, для всех, и для членов их семей, и кто-то, приезжая в республику, мог бы увезти с собой какой-то съемный Удмуртии, чем мы можем гордиться, какие люди, наше главное достояние здесь живут, какие у нас поэты, о чем пишут. В общем, хотелось бы, чтобы, конечно, у нас эта деятельность и пропагандировалась побольше. Спасибо большое библиотеке Некрасова. Вы главные пропагандисты и двигатели вот этой деятельности. Хотелось бы каких-то встреч, чтобы вот авторам говорили спасибо с каких-то сцен за то, что они же вот все откладывают. У них основная работа. Сидеть это по ночам, это отрывая время от семьи, чтобы издать книжку. Понятно, что это исследовательская работа, это архивы дополняются. Мы-то уже идем за ним следом, прислушиваясь к их желаниям. Потому что на самом деле издательская деятельность – это тоже определенные ГОСТы, это тоже определенные требования, их качеству и к тому, что как должно быть подано. Потом сейчас из-за удешевления к каким-то книгам индексы не присваиваются, нет на них описаний, их нельзя в соответственных каталогах найти. А если бы хоть на каждую книжечку небольшая копеечка давалась бы, конечно, эти книги оставались бы уже как духовное наследие вот дня сегодняшнего.